Сложившаяся в мире ситуация создана путем применения технологии, известной под названием «Крысиный король». Задача этой технологии — разрушить ключевые узлы, невидимые фундаменты и скрепы социальной конструкции, создать атмосферу раздробленности, когда каждый сам за себя и нет понятия «свой». Чтобы достичь этого, нужно сломать нравственность. Показателем сломанной нравственности является поведение, когда «свой» предает своего. Суть этой технологии очень ярко раскрывается на примере крыс. Эти животные в первую очередь известны своей невероятной выживаемостью. Основа такой живучести в их социальной сплоченности. Крысы очень социальные животные. Они вместе ходят на дело, помогают друг другу, защищают. Если есть возможность, забирают с собой раненых. Крысы ощущают себя единым организмом и ведут себя как единый организм. Они быстро обмениваются информацией, быстро предупреждают об опасности. Передают навыки защиты. В таком поведении нет индивидуальной выгоды. Защитный механизм имеет нравственную природу. Один из самых эффективных способов борьбы с крысами основан на разрушении социальной защиты, так как защита имеет основанием нравственность. Способ в итоге основан на ее разрушении. Всем нельзя сломать нравственность. Можно сломать одиночкой, да и то не сразу. Ломают постепенно. Для этого создают условия, когда рациональная логика приобретает решающее значение. Главное заставить совершить первый шаг, действие до этого находящееся под абсолютным табу. Делается это следующим образом. Берут крупную сильную крысу, долго морят ее голодом, а затем бросают к ней в клетку только что убитую крысу. После некоторых раздумий она пожирает своего мертвого собрата. Рациональная логика подсказывает, это уже не собрат, это пища. Ему все равно, а мне выжить нужно. Второй раз планка безнравственности поднимается выше. В клетку бросают еле живое животное. Новая пища, хоть и почти мертвая, но все же живая. И снова рациональная логика подсказывает решение. Он все равно умрет, а мне нужно жить. И крыса опять ест себе подобного. Теперь уже практически живого. Третий раз в клетку бросают вполне живую и здоровую пищу, слабого крысенка. У сильной крысы снова включается алгоритм рациональной логики. И все равно нечего», — говорит она себе. «Что толку, если мы оба погибли? Пусть выживает сильнейший». И сильнейший выживает. Обратите внимание, у крысы на принятие решения с каждым разом уходило все меньше времени. При этом уровень безнравственности каждого нового пожирания был все больше. Через некоторое время крыса вообще не думала. Она относилась к своим соотечественникам как к пище. Едва ее подбрасывали в клетку новую крысу, она тут же накидывалась на нее и пожирала. С момента, когда она вообще не думала, жрать или не жрать, ее нравственность была сломлена. Далее ее выпускали назад в общество, откуда в свое время взяли. Это уже была не та крыса. Это уже было существо без признаков нравственности. В своих поступках оно руководствовалось только логикой эгоизма. Но окружающие не знали этого. Они принимали ее за свою и полностью доверяли. Очень быстро существо, внешне похожее на крысу, приходило к мысли. Зачем где-то искать пищу, если вот она рядом, теплая и свежая? Рациональная логика определяла характер действий. Крысет выбирал ничего не подозревающую жертву и пожирал ее. Очень скоро он приходил к выводу, что самый оптимальный вариант не открыто нападать и пожирать, а делать это в тайне от общества. В следующий раз по тем или иным предлогам эта крыса заманивала свою жертву в укромное место и там пожирала. Когда у крысиного сообщества не оставалось сомнения, что среди них завелся волк в овечьей шкуре, крысы уходили из этого места. Причем уходили в ста случаях из ста. Животные словно боялись отравиться флюидами трансформированной крысы. Они боялись стать подобными ей. Инстинктивно чувствовали, если их сознание впитает новые установки, возникнет общество без тормозов, общество предателей, лицемеров и эгоистов. Атмосфера безнравственности разрушит механизм социальной защиты и погибнут все. Напрашивается вопрос, почему крестинное общество уходило? Почему не решались уничтожить короля? В таком поведении тоже есть глубокий смысл. Коллективный разум, которым в данном случае можно считать инстинкт, просчитывал, что в ликвидации примут участие самые сильные особи, элита общества. Кто знает, что с ними будет, когда они вопьются зубами в живую плоть безнравственного собрата? Не заразятся ли они сами его порочностью? Даже крысы не хотят жить в гражданском обществе, построенном на постоянной войне друг с другом, раздирающей единое на множество. В этом крысы однозначно умнее многих людей. Справедливо опасаясь, что рациональная логика эгоизма заразится крысиная элита, они уходят в другое место. Если пофантазировать и представить, что общество не покинуло бездравственного собрата, а стало с ним жить, то легко допустить, что он заразил бы своей рациональной логикой элиту. Также он придумал бы, как это сделать поэтапно и незаметно, в полном соответствии с логикой. Вместо одного красивого короля появилась бы целая каста таких мутантов. Не имея принципов, они быстро бы победили традиционную элиту. Далее нашли бы способ придать новому порядку статус справедливости и законности. Если совсем отпустить вожжи фантазии, логика приводит нас к образованию демократического общества, члены которого сами бы выбирали себе тех, кто будет питаться этим самым обществом. У человеческого общества нет такого инстинкта, но оно тоже основано на нравственности. Если убрать этот фундамент, то вся конструкция быстро превращается в гору мусора, который начинает перетирать себя до состояния пудры, то есть когда мельче уже некуда. Переделить в пудру значит разделить и свести на нет моральную историю. Для общества последней стадией размельчения является момент, когда оно превращается в ничем не связанных индивидов. Возникает амортизированное общество, человеческая пыль, строительный материал для нового мирового порядка. Хотите получить образ процессов, идущих на мировом уровне? Оглянитесь вокруг и посмотрите на мебели и предметы. Все они состоят из разных материалов. Допустим, что каждый предмет является прообразом разных народов. Предметы самобытны и несоединяемы. Пока они целы, из них невозможно создать что-то единое. Но если народы перемолоть бездравственностью, враждой, развратом, бездуховностью с массовой культурой, и затем эту кашеобразную массу положить под пресс, то давление создаст нечто принципиально новое. Это может быть что угодно, любая конфигурация, характеристики которой даже предположить трудно. Разрушение человеческого общества осуществляется по технологии крысиного короля, Весь удар сконцентрирован на разрушении нравственности. Всеми способами выжигается понятие «свой». Нынешнее общество уже довели до такого состояния, когда людям практически все равно, кто ими правит, и что вообще происходит в мире. Потребительское общество учит – своих в природе нет. Все чужие, все потенциальная пища. И самая оптимальная пища – как раз те, кто находится рядом и считает себя твоим близким, не подозревая, что ты на самом деле крысиный король. Он верит, а ты его жрешь. Таких крысиных королей в современном обществе становится все больше. Это самые страшные хищники. Они объединяются в группировки и воспринимают своих соотечественников в качестве пищи. Явив лживое откровение о том, что свое счастье удается построить на чужом несчастье, они сначала действовали в лоб, пожирали народ открыто. Потом сообразили, что самый оптимальный вариант – пожирать под завесой красивых и высоких слов. С экранов полились потоки обещаний и высокопарных слов о свободе и равенстве. Но изначально короли не собирались выполнять обещанное. Для них это было лишь средство приманить пищу. Они рвались на ключевые узлы общества, чтобы под покровом красивых слов пожирать своих. С каждым годом они набирали силы, становились более коварными, заворотливыми и опасными. Главная их опасность в том, что они внешне не отличаются от здоровых членов общества. Они научились так маскариваться, что выглядят даже лучше своих честных собратьев. Но если не слова слушать, а на дела смотреть, нетрудно разглядеть суть этих существ. Вся мощь их ума и воли сосредоточена на узком эгоистичном секторе. Они разучились думать в категориях общества и государства. Они думают только о себе и своем выводке. Они питаются своими собратьями точно так же, как тот крысоед. Их много, они невероятно расплодились, и их количество продолжает расти. Они поделились на мелких и крупных, разбив страны на охотничьи угодья, места охоты и кормления. Мелкие крысы, подвязающиеся в уголовном секторе, рассуждали. Вот лежит пьяный, в кармане деньги. Все равно кто-то возьмет. Раз так, почему не я? И брали потихоньку. Потом брали у полупьяного. Объяснение было другое – он все равно пропьет, а мне деньги нужны на правильные дела. А потом приходили к мысли – раз денег на всех не хватает, все плохо живут, то пусть выживают сильнейшие. Далее они высматривали жертву, били по голове и грабили. При отсутствии нравственности против такой логики нечего возразить. В бизнесе логика сначала приводила к мысли, что человека можно уволить, выкинуть на улицу. Вот мысли понятен, если не выкину, разорюсь, и в итоге он все равно окажется на улице, и я вместе с ним. Раз он все равно там окажется, пусть уж лучше без меня, и увольнял. На втором этапе бизнесмен думал, пусть работает, но зарплату можно не платить, иначе разорюсь, и все окажутся на улице. А так предприятие сохранится, и начинались намеренные задержки выплат. На третьем этапе предприниматель сознательно начинал делать вредную для здоровья продукцию. Если буду думать, о судьбе незнакомых людей, разорюсь, пусть сами о себе думают. Для него собратьев были не более, чем теплое живое мясо, которое само в рот ползет. Аналогично рассуждали и политики. Первый слом, поедание трупа, это обещание того, что заведомо выполнить нереально. Логика наводит на мысль, что если не будешь обещать полную чашу, тебя не выберут. Выберут другого, хуже тебя, который обещает, что рот способен выговорить. Раз в любом случае общество будет обмануто, но в одном случае ты окажешься в числе проигравших, а во втором случае в числе победителей, то пусть будет второй вариант. Аналог второго этапа слома нравственности, пожирание полуживого собрата, это торговля местами в своей партии. Логика тоже понятна, на выборы нужны деньги. Если быть честным, то деньги возьмут конкуренты. В итоге деньги все равно кто-то возьмет. И в любом случае будет выбран. Раз это неизбежно, то пусть лучше я возьму, чем другие. Третий этап пожирания живого и здорового собрата – это лоббирование законов, идущих во вред обществу. Логика – то же самое. Если ты откажешься участвовать в прямом грабеже общества, его грабят другие. Людоедский закон все равно протолкнут. А раз так, какая разница, через кого это будет сделано? Лучше пусть через меня. Сегодня политический и публичный сектор представляет собой сборище крыс в последней стадии. У них нет ничего святого, ничего личного, только бизнес. И этот процесс не может остановиться. Он будет совершенствоваться, подчиняясь рациональной логике. Государственным чиновникам тоже с помощью рациональной логики постепенно сломали нравственность. Сначала многие стеснялись, когда им предлагали деньги. Потом взятки назвали другим словом, что сняло рефлексы слова «взятка», и процесс пошел. Взяток теперь не брал никто. Теперь откатывали, заносили и пилили. Это уже были не воры, а уважаемые члены общества, использующие окно возможностей. Произошло нечто ужасное. По умолчанию и негласно в глазах общества это было легализировано. Человек мог торговать своей честью. Общество ему доверило общую кассу, а он за взятку раздавал их хищникам. Порядочная женщина отвергает предложение за деньги вступить в половые отношения, Чиновники потребительского общества, торгующие общественным благом, опустились ниже женщины, торгующие телом. Та хоть своим торгуют, а эти чужим. В целом это называлось «деловой подход к жизни». На определенном этапе дело дошло до того, что предлагали официально признать, мол, в административном секторе сложился рынок со своими правилами и расценками. Раз так, почему бы его не узаконить? Проще говоря, поступило предложение узаконить казнократство и коррупцию, а заодно и проституцию. Мол, все же знают, что это есть. На тот момент легализация всех трех пороков была отвергнута, но процесс разложения идет, и все меняется. Практика свидетельствует, возникшее явление, если оно имеет корни в обществе, и ему ничто не может противостоять, однажды будет узаконено. Сюда можно отнести педерастию, проституцию, наркоманию и прочие пороки. В обозримой перспективе, если ничего не помешает идущим процессам, мы увидим то, что сегодня представить не можем. Все будет продаваться и покупаться. Что не может продаваться, то исчезнет. Например, совесть. Потому что она в момент продажи испаряется. Крысиные короли, прошедшие все круги логики, выпущены в общество. Они воспринимают свой народ как питание. Питание им понравилось, и они уже сами проявляют инициативу аппетиты растут, техника совершенствуется, и крысы сбиваются в группировки, между которыми начинается конкуренция. Чтобы было понятно, члены этих группировок не считают подельников за своих. Своих там в принципе быть не может. Это партнеры, помогающие друг другу пожирать собратьев. Как только партнер ослабевает, его тут же пожирают его бывшие партнеры. Хотя нет, даже не бывшие. Пожираемые и пожирающие продолжают оставаться партнерами начала даже культивироваться новая мораль. Типа не за что на меня обижаться, сам виноват, что расслабился. Я только воспользовался случаем. Ничего.